Привет, подписчики, сегодня у нас это рыбалка 24 часа. На. Какая 24 часа? Это на поплавочку. Всем привет, ребят. Вы на рыболовном канале Рыболов. Сегодня мы вышли на такие коротенькие поплавочки. Тут у него вроде 3 метра, у меня 2. Вот. Сегодня вот у нас обычная поплавочная. Сегодня рыбачим мы на тесто. В этом водоеме много карася. И он клюет исключительно на тесто, хлеб, манку, кашу. Поэтому всем... Всем давайте вам будем видео снимать, когда будет у нас поклевка. Надеемся на рыбу. Ну вот у нас вот такое вот чесночное тесто. Оно уже успело поваляться на земле. Это ничего страшного. Вот наш поплавок, скользящий поплавок у нас. Ну, у него обычный. Я беру вот небольшой кусочек от теста этого. Да подожди. Ты куда тянешь, блин? Подожди. Дай насажу. Дай подписчикам покажу, как насадить. Зрителям. Вот так вот беру крючочек и залепляю вот этот. Я его вначале насаживаю, потом там чуть подлепляю. Вот таким образом это выглядит. Руслан тут уже закинулся на глубину-то выставить, он забыл. Опусти леску чуть-чуть мне. Прошло уже достаточно времени, и наша первая поимка. Маленький карасик. Ну, заберем, мы всех забираем. Да. Ну, это карасик, он вкусненький. Да, сегодня мы, жарим шашлык. А вместе с шашлыком... он снялся? Давай, привязывай вот это к ведру. Сейчас наберем воды, его пустим в воду. Ну, знаете... Смотри за моим тем, он не клюет? Прошло очень много времени, и было очень много попыток. И сколько раз? Кучу раз, да. 7 раз где-то минимум. Я причем там подсекаю, там карась сидит, он берет, падает. И это вообще было такое наглоство, по моему мнению. Вон Руслан решил там закинуться, а решил здесь остаться. И вот результат. У меня рыбалка. Ой, вот у меня поклевка небольшая, ребята. И вот почему я не люблю рыбалку с Русланом. Он очень сильно кричит. Ну, не кричит, а громко говорит прям. Вот, он там сидит, а я его отсюда слышу, как он говорит. И он так спугивает рыбу, плюс время рано. А рядом жилые дома. Вот он еще людей будет. Вот что мне не нравится. Да? Никого. Руслан, пока он не на рукожопе. Взял, облил глиняный берег. Руслан, твои слова? По случайности. Да, по случайности облил глиняный берег. Теперь тут очень скользко, тяжело забираться и тяжело спускаться. Клюет. Вот она, рыба. Руслан, ты молодец. Что сказать тебе? Вот, пока этот листик снимаю, наживку насаживаю, хочу вам рассказать, что только что произошло. Руслан ко мне подходит и говорит: а если поймать ротана и досадить его на крючок, карась клюнет? Зрители, вот, рыболовы, вот вы подумайте, карась клюнет на ротана? Мирная рыба клюнет на ротана? Ну что, знал? Я тебе 1000 раз сказал, что карась это мирная рыба. Ну вот, все, но я же понял, зачем на видео это снимать. Потому что я тебе еще вчера говорил, что карась это мирная рыба. Вчера у нас была поисковая рыбалка, тоже карасика поймали на 100 грамм. Прям весами мерили. Он тоже поймал такую рыбу. И я ему говорю, карась это мирная рыба, она тебя не укусит. Потому что мы ловили ротанов, они прямо здесь кусались. Бляха. Вот ловлю до сих пор карасика. А Руслан на ротана перешел. Ротаны здесь прямо у берега. Ну, я думаю, многие знают, что ротаны чаще всего у берега. Мы тут вчера их сколько наловили? 19? А 16, по-моему. 16 штук поймали ротанов и несколько карасиков.
У Руслана первая рыба. Ну, я... Она что-то поклевывает. Да, он отпускает ротанчик. Потому что Ну, он маленький очень. ротанов ловим на интерес. Да. Так мы за карасями пришли. Привет. Так, сейчас мы отойдем в магазинчик. Сейчас. И у нас первый Да. лов это карасик на граммов 15. Еще один вот у нас соскочил. Ну, со скотчных мы не будем считать, потому что Ну да. их нету садки. Он поймал там 4 штучки. Мы сейчас отойдем. И мы Там в еще магазинчик кусочек зайдем, да. И вот что у меня было в задумках вообще. Наловить ротанчиков и пожарить прямо их тут на костре. Как тебе такая идея? Ну, не знаю, но я боюсь, что соседи выйдут и скажут, тушите. А если что, потушим, у нас вода есть, вот, целая бочка. Как мы ее вылили. Ну, мы же ее снова заполним. Мы ж рыбу еще поймаем. Вот так вот. А вот нелюбимое место Руслана. Покажи, почему. Здесь невезучее место. Тут пролетаешь по отсутствию. Я надеюсь, я не упаду. Чуть не упал, реально нас. Тут еще грязи куча. А вот вообще тут тяжело. Вот. Все. Это здесь попсу. Ой! Ух. Идем дальше. Вот мы идем к магазинчику. Тут идем в магазинчик. Купим всякого говна. Все. До магазинчика дошли. Да. Купим всякого говна. Всякого говна купим. Заходи, ты первый. Молоко 90 рублей за литр. Закрыто. Нас что, обманули? Нас надурили? Реально закрыли? Постучи-ка. Закрыто, корыто. Может, потом до пятерочки? А пятерочка далеко? Не знаю, достаточно. Достаточно. Километр? Ничего такое не вред. Ну, километров 5 точно. Минут 30 будем идти точно. Пойдем? А нам быстрее дождаться, когда этот откроется. Ой. До открытия магазина осталось 12 минут. Да, Русик? А? Да, Русик? Ждем, сидим, ждем. Ой, спина аж заболела. Тут заметили яблонько вот такое вот. Я думаю, может, яблочко съесть одно? Вот это вот. Не куфайте такое. Вот магазинчик открылся. Сейчас его окончательно откроют. Вот мы. У нас, видите, Да. Вова, что и у меня. Да, Мы мы складываем. Вот глазик. У меня с томатом, у него с хреном. Он сам Ложи. выбрал. Положу у него. Всё. А глаз сейчас заточим. Да, глаз сейчас. Сейчас что-то дома передохнем. И снова на рыбалку. Ой. Мы идем снова на рыбалку. Кого этот? Рыбу на рыбалку нельзя брать. Ты что, приметы такой не знаешь? Ну, смотрите, наделаю. Идем мы снова на рыбалку, короче. Тут уже успела потемнеть чуть-чуть. Кофту. Зачем нам кофту? Наловим рыбки, надеюсь. Вот мы пришли на место. Взяли лопатку, сделаем костер. Ну, когда ротанов поймаем. Так, короче, с него ротаны сменяет. Ну. Да. Мы тут наловили несколько штучек. Вот этого самого большого домой заберем.
И вот мы сейчас разожгем костерчик. Вот он. Сейчас разожжется сильнее. Есть? О, поймал. О, такой вообще. Ой, упал? Лови, лови, лови. Прям в костер сразу, да? Я чисто просто по приколу Долго мы не записывали. Вот у нас костерчик. Вот мы тут сидим. Вот я решил поставить на карася. Тут пару ротанов еще поймали. Ну, надеемся на... Вот, ребят, снимать не мог. Там на нас бабка просто кричала, типа, что вы здесь делаете? У нас вода есть, еще про безопасность мы не забываем. Мы про безопасность не забываем. Давай. То, что огонь это... Не игрушка. Вот, мы уже распотрошили, вот уже почти заварили. И у нас еще пальма. Если он выберется. Что-то не хочет давать огню. Ну вот. Давай. Ты жарь, а я буду вот так давать. Огоньку, может, пойдет. Идет. А как ты поймешь, когда она готова? Пойму. Вот как. Я забыл то, что мы видео записываем. Вообще. Вот мы тут уже пепси открыли. Уже я съел одного ротана. Ну, жаль, что мы соли не взяли. Он такой пресный получился. Вот поплавки. Это на карася, это на ротана. На ротана нужно вот подходить, поддергивать. Вот так вот, опа. Тут червячок такой большой довольно. Ну вот, давайте вот тут заброшу. Может, клюнет. Вот сюда. Да, эта удочка где-то метровая. Да, за вот это, за ними мы особо не следим. У нас сейчас больше такой пикник. Кстати, да, кроме этой бабушки на нас никто не ругался. Там прошло парочку человек. И всем было пофигу. Выводы: бабка злая. Безопасность на высшем уровне. Мы потушили пожар, чтобы не было никаких. Потому что рядом дома здесь. Это нам не нужно, чтобы тут все, блядь, сгорело нафиг. Так, вот эти кусочки рыбы с костями и кишками. Вот я выкидываю. Не до конца распотрошил. Ну, рыбалка супер. Всем до новых встреч. Пока-пока.